Владимир Исайчев. Размышления у камина. Камин, ты словно созерцание других миров, забытых снов, костров в ночном и лучезарность рассветов дивных и лугов. В тебе я вижу пламень страсти и отцвет дальних миражей, полет танцующей цыганки и взмахи крыльев журавлей. Страницы жизни воскрешаешь ты с каждым всполохом огня. Вот вижу, мама поджидает до зорьки утренней меня, как будто в отблесках зорницы всплывают в памяти моей прекрасные девичьи лица и образы моих друзей. Огонь в камине разгоревшись, бушует радостно во мгле, по стенам тени пробегают, как годы жизни на земле. Вот тень сомнений промелькнула среди моих летящих лет, меня спросила: как ты прожил, какой оставил в жизни след? Ну что тебе, камин, ответить? Старался в жизни не следить, стремился добрый след оставить, людей ценить, друзей любить. Камин, однако, остывает, огонь все меньше теребя, и угли в пепел превращает. Нет сил уж поддержать себя. С тобой сравнима жизнь людская, пока горишь, ты светишь всем. Когда же огонь твой прогорает, не нужен людям ты совсем. А потому мое желание гореть по жизни, а не тлеть, быть ярким пламенем в камине, костром пылающим гореть.